Валар Моргулис, друзья! Пока до выхода нового сезона остается еще очень много времени, чтобы хоть как-то скоротать ожидания, давайте обратим наше внимание на недавно закончившийся 7-й сезон, а конкретно на 7-ю серию. Ничего не бывает идеального, и даже в Игре Престолов есть некоторые огрехи. И в данном видео в рубрике «Киноляпы» человек расскажет о ляпах финальной серии и ответит на некоторые вопросы зрителей. Друзья, если вам будет интересно видеть у себя в ленте инстаграма фото и арты на тематику Игры Престолов, то подписывайтесь на страничку канала в инстаграме. Начнем с вопроса, куда делся Джендри? Возможно, несколько причин, почему его не было на стене возле Берика и Тормунда. Он мог остаться внизу в замке, и в момент нападения иных была не его очередь дежурить. Неизвестно, остался ли он вообще в ночном дозоре, или же Давос отправил его в Винтерфелл, как и планировалось изначально. Для сериала это обычная практика, когда некоторых героев перестают упоминать, и о их судьбе мы узнаем уже намного позже. Раз уже упомянули Берика и Тормунда, то стоит ответить и на вопрос, остались ли они в живых. Можно утверждать почти со 100% вероятностью, что да, они остались живы. Тормунд был с Бериком, а он был 6 раз воскрешен Владыкой Света, и вряд ли он это делал, чтобы тот погиб под грудой льда. Есть два варианта, как они могли спастись. Первый, они успели спуститься по лестницам со стены, так как мы видели, что некоторые дозорные все же успели добежать до обрушения стены. И второй вариант, к которому я и придерживаюсь, Тормунд и Берик отбежали чуть дальше по стене и находились дальше участка стены, что был разрушен. Они, скорее всего, доберутся до Черного замка и там сообщат скорбному Эду о случившемся. Зачем Серсея приглашала Сансу в Королевскую гавань? Ведь король Севера Джон. Санса, несмотря на то, что Джон король Севера, остается сестрой и советником Джона. Мы видим, что во время заседания в Винтерфелле она сидит за одним столом с Джоном и его десницей, а значит, она также играет какую-то роль в управлении Севером, и ее присутствие не было бы лишним. Как можем заметить, все стороны прибыли со всеми своими союзниками и советниками, и она должна была бы быть в делегации Севера. Ну и плюс ко всему, Серсее наверняка хотелось посмотреть на Сансу после всего случившегося, а возможно и взять в заключение членов делегации, если бы за стенами города не стояла армия Дейнерис. Как Бран, находясь в комнате, смог увидеть свадьбу Рейгара и Лианны? Ведь для того, чтобы увидеть видение древовицу, нужно дотронуться до чердрева. Начнем с того, что нам не показали, что Бран окунулся в прошлое в своей комнате. Возможно, они с Сэмом отправились в Богорощу, и уже там Бран увидел видение. В первой серии 7-го сезона, когда Бран с Мирой прибывают к стене, Бран в это время куда-то перенес свое сознание, и там не было чердрев. Значит, можно сделать вывод, что сейчас они ему не нужны, так как он уже хорошо овладел своими силами, а с чердревами он только учился. Как Король Ночи и Мертвецы перешли стену, ведь ее построили на месте древней магии, препятствующей этому? Есть два объяснения. Первое, Бран пересек стену с меткой Короля Ночи, и аналогично защите пещеры Трехглазого Ворона, защита стены пала. И второе, стену не строили на месте древней магии, магия была заключена в стене. И после того, как участок стены был разрушен, на этом участке магия, защищающая мир от белых ходоков, исчезла. В защиту этой теории стоит отметить, что Король Ночи пересек стену через пролом, а не перелетев верхом над уцелевшей частью стены. Почему у Тириана было такое выражение лица, когда он увидел, как Джон зашел к Дейнерис? После того, как нам не показали, о чем разговаривали Тириан и Серсея, и так как Тириану как бы удалось склонить ее на свою сторону, многие подумали, что он мог предложить ей сделку, согласно которой ее с Джеймой ребенок будет наследником Дейнерис, так как у нее самой не будет детей. И поэтому, увидев то, как Джон с Дейнерис проверяют, правда ли у нее не будет детей, Тириан расстроился, ведь он планировал посадить на престол Ланнистера. Эта теория неверная, против нее есть много фактов. Тириан, со слов Дейнерис, знает, что она больше не может иметь детей. И если это правда, а они все считают, что это так, то сколько бы Дейнерис не пыталась, у нее не появится ребенок. Поэтому Тириан не мог расстроиться из-за того, что у Дейнерис теперь мог появиться ребенок от Джона. Тириан не пошел бы на такую сделку с Серсеей, так как они всю жизнь ненавидели друг друга, и многие их поступки были следствием этой нелюбви друг к другу. Если бы создатели сериала их вот так легко помирили, то по сути были бы перечеркнуты их личности, которые выстраивались на протяжении всех сезонов. Серсея в детстве Мейга сделала пророчество, согласно которому она умрет от рук младшего брата. Она все время считала этим братом Тириана, и вряд ли какие-либо аргументы Тириана смогут склонить Серсею на его сторону. Ну тогда, если Тириан не входил в сговор с Серсеей о будущем наследнике Железного Трона, почему он был расстроен? В ролике о 7-й серии Питер Динклэйдж, он же Тириан Ланнистер, дает ответ на этот вопрос, с которым я полностью согласен.
Тириан считает, что их роман в такое тяжелое время не принесет ничего хорошего и может негативно влиять на принятие важных решений в будущем. Это опасно. Для всех вокруг. Для них двоих, конечно, все хорошо. На данный момент. Ты не думаешь, насколько это могло или не могло быть красиво? Просто нет. Это просто неправильно. Может, правильно? Нет, неправильно. Это Игра престолов. И ни один роман не кончался здесь хорошо. А теперь перейдем к ляпам. Хотя они не такие уж и значительные, но они есть. Во время переговоров Сандер Клиган разрубил ожившего мертвеца на 3 части – верхнюю, нижнюю и руку. Верхнюю часть мертвеца и руку они уничтожили, а вот что насчет ног? Как мы знаем, даже отрубленные части вихтов оставляют способность двигаться. Значит, во время переговоров где-то на фоне по земле ползала отрубленная нижняя часть тела мертвеца. Скорее всего, ноги тоже сожгли, но было бы правильнее, если бы нам показали этот момент. Также Джон, рассказывая о способах убийства иных, назвал только 2 вида оружия – огонь и драконье стекло, забыв упомянуть оружие из валерийской стали. Во время того, как Брон проверял готовность Королевской гавани к обороне, один из сержантов докладывал ему обстановку. И стоит обратить внимание, что он обращался к Брону «Милорд». Масло? Смола, милорд. Сколько бочек? 500, милорд. Найти еще 500. Да, милорд. Обращение «Милорд» неверное, так обращаются к лордам, а Брон не лорд, он рыцарь, а к рыцарям нужно обращаться «сир», как в дальнейшем делал Тириан. Оставь титулы для сира Брона Черноводного. Все прибывшие участники будущего заседания зашли в драконье логово через двери, ну или их подобие. Сандер Клиган оставил повозку с мертвецом возле входа и сказал стражнику, чтобы тот следил за ней. Но чуть позже мы видим, как пес выносит ящик с вихтом из подземелья. Как он там оказался, непонятно. Можно предположить, что это был подземный выход из драконьего логова, и пес просто забрал ящик с места, где они его оставили. Но это не так, мы ведь видели, что вход в логово обычный. Серсея говорит, что в отряде золотых мечей 20 000 человек. Золотые мечи. 20 000 человек, лошади и, полагаю, слоны. Но в 3-й серии 4-го сезона Давос говорит Станису, что золотых мечей в 2 раза меньше. Можно найти людей на востоке, в отряде золотых мечей 10 000 бойцов. Правда, в оправдание этому факту можно предположить, что за 3 года золотые мечи увеличили свою численность. Тириан говорит Джону, что население Королевской гавани составляет около 1 миллиона человек. Сколько тут жителей? 1 миллион примерно. Но в 7-й серии 3-го сезона Джейме сказал Квиберну, что он спас все население Королевской гавани, и он назвал цифру в 500 000 человек. Число. А сколько жизней вы спасли? 500 000. Все население Королевской гавани. Вероятнее всего, создатели сериала в 7-м сезоне решили увеличить население Королевской гавани для большей масштабности. Но увеличение населения могло случиться и из-за других причин. После войны 5 королей в Вестеросе появилось очень много беженцев, которые направились в столицу, в числе которых был его воробейшество и другие религиозные фанатики, впоследствии ставшие святым воинством. Эти беженцы, вероятнее всего, и стали решающим фактором, из-за чего население так выросло. Также за 20 лет мира с момента восстания Баратиона население росло естественным путем, и таким образом Королевская гавань за 20 лет превратилась в город-миллионник. Кстати, согласно книге, население столицы тоже составляет около 1 миллиона. В 7-й серии нам показали красивый вид, который открывается со стен Королевской гавани, но этот вид время от времени меняется. В 6-й серии 5-го сезона Королевская гавань находится в гористой местности. Затем в 7-й серии 7-го сезона нам показывают равнины, находящиеся за стенами города. И в той же серии, когда Джайме покидает город, Королевская гавань снова находится где-то в горной местности. Джайме находится наверху, и столица у него как на ладони. На этом ролик с ответами на вопросы и киноляпами подходит к концу. Друзья, как вы держитесь второй понедельник без новой серии Игры престолов? Делитесь с другими, по вашему мнению, достойными сериалами в комментариях. Думаю, нам всем будет интересно, и каждый найдет для себя что-то стоящее. Чуть позже я сделаю видео, в котором расскажу о сериалах, которые сам смотрю и рекомендую к просмотру. А если вдруг вы хотите купить себе футболки с принтом с Игры престолов, по ссылке в описании можно найти их огромный выбор, или же в конструкторе сделать свой. Также буду рад вас видеть в группе канала во ВКонтакте и на страничке в Инстаграм. Спасибо за просмотр, всем пока!